Мы совершенно оказались не готовыми к Пасхе. Пасха скоро, а где кулич? Пасха без кулича, как ежик без иголок. Будем делать. Печь. Поехали. Не успели испечь кулич и покрасить яйца. Мама сказала, что все будет нормально, и чтобы мы срочно приезжали к ней. Мы вызвали такси и поехали к маме. Мы попали с Катей в кулинарную студию Юлии Высоцкой, где Катя с мамой приготовили вкуснейшие куличи и покрасили яйца на Пасху. Мы успели приготовиться к Пасхе. Все было готово. Вы успели приготовить к Пасхе яйца и куличи? Завтра идете отвечать? Напишите в комментариях, как вы готовились к Пасхе. Всех с наступающим праздником!